Всем привет! Меня зовут Виктор, это моя жена Анна. Мы пришли на библейское обучение принципам управления финансами. Например, почему я? Потому что мне самому стало интересно, что этим принципам учит Бог. Когда кто-то просто учит, то тут ты засомневаешься волей-неволей и подумаешь, прав этот человек, не прав этот человек. А может быть, он сейчас тебя научит, и ты, наоборот, не пойдешь по карьерной лестнице вверх и чему-то научишься, а наоборот, станешь банкротом и еще и провалишься. Вот, то Бог, каждый человек уверен, что Бог плохому не научит. И поэтому я с большим интересом пошел на это обучение. И я не пожалел, скажу честно, я благодарен и Богу, что Он меня поставил на этот путь, и благодарен, что нашелся такой человек, как Виталик Борисов, вот, который рассказывает все просто, объясняет доходчиво, то есть вопросы, если какие-то и появляются, рассказывает, просто на ура, все. Вот. Я, еще раз повторюсь, я не жалею, что пошел на это обучение. Я много чего понял, много чему научился. Вот. И я доволен. Для меня важно было понять на этом обучении, что нужно быть благодарным. Благодарным за все, что у тебя есть и чего у тебя нет. И понимаешь, что если тебе Бог чего-то не дал, то это только во благо мое. Вот. Еще могу сказать по поводу ведения бюджета. Я понимала, куда деньги тратятся, на что я их трачу, какие нужды самые необходимые. Но у меня отпала потребность в ненужных вещах. Я поняла, что некоторые вещи, которые мы покупаем спонтанно, импульсивно, они не значащие для нас, а расходы имеют хорошие. Вот. Поэтому для меня это было откровение. Вот. Советовать это обучение можно каждому, потому что каждый возьмет с этого обучения свое. Нельзя обобщить для всех это, потому что для кого-то будет откровением одно, для кого-то другое. И оно будет не зря, и оно будет значительным в вашей жизни. Поэтому спасибо большое. Скажите, пожалуйста, Аня и Виктор, вот для семьи это прям полезно обучение или все-таки по отдельности можно было пройти? Я бы посоветовал, как со своей точки зрения, что лучше это даже проходить семейно. То есть, когда понимают и муж, и жена вместе, когда у них общий бюджет, вот, и они начинают вдвоем вести этот бюджет, это вообще получается... Нет разногласий, например, в принятии решения какого-то, нет разногласий. Они как-то отпадают сами собой. Поэтому, конечно, хорошо, если... Потому что если один будет экономить и копить, откладывать, а второй будет, не зная этих принципов, и транжирить, дел не будет. Я бы, например, порекомендовал больше даже это обучение для подростков, то есть которые уже начинают пользоваться деньгами, у них уже какие-то есть свои, либо отложенные, либо родители дают. И они, когда понимают этот принцип управления финансами, они начинают ценить деньги и понимать ценность этим деньгам. И так сказать, начать с малого, да? Да. То есть подростку это будет, наверное, более полезнее, чем уже взрослому, зрелому человеку. Вот. Я когда не знала, в чем заключается именно обучение, я думала, что я стану жадиной, если честно. Если говорить о том, что меня пугало, когда я пойду учиться, то могу сказать, что жадиной я не стала. Экономной, может быть, разумная экономия, без фанатизма. Но главное, я поняла нужность мне тех или иных вещей и вообще всего. Вот. Это все. Спасибо. Спасибо.